Що чогось бракує, а я знаю, що додасть незабутніх спогадів нашому святу і великому берегу блискучі поєверки. Згодно з тобою, і я навіть знаю, хто має символізувати ці запальні сучасні оздоблення, добрі друзі ліцею, спонсори і меценати. Дуже приємно, коли відчуваєш, що про тебе хтось дбає, хтось допомагає, що інтереси рідного ліцею не байдужі. І сьогодні в залі знаходяться ті люди, яким ми вдячні за їхнє добре серце, за допомогу. На сцену запрошується Шермет Орис Михайлович, генеральний директор Васильівського заводу МК та Пріс Віктор Іванович. Добрый день, дорогие друзья, добрый день лицеисты, педагоги, наставники, мужчины и женщины. Я от всего сердца, от всей души поздравляю вас с этой знаменательной датой. 60 лет для любого человека в жизни это возраст мудрости. Именно в таком возрасте к людям прислушиваются к каждому их слову, каждой ихней мысли и учебное заведение. Вы только представьте, сколько, сколько достойных мужчин и женщин, тружеников вышло из этих стен. Я сам когда-то обучался в ПТУ, учился на строителя, был машинистом башенного крана. Это вроде бы было недавно, а на самом деле уже очень много лет прошло. И я благодарен наставникам своим и в их лице вам всем, за то, что вы готовите будущее поколение. Именно с семьи и со школы формируются будущие президенты, будущие правители, будущие учителя, матери и отцы. Дорогие коллеги, я уже пять лет занимаюсь процессом внедрения в, семей... в школы Украины предмета семейной ценности. В этом году я на базе Института инновационных... Технологии на базе института последипломной подготовки более 500 учителей подготовили для ведения в школе предмета семейной ценности. Этот предмет готовит профессионалов, специалистов в семейной жизни. Где, как ни в семье, учатся мудрости. Я благодарю вас, дорогие педагоги, за тот труд, за ту любовь, которую вы дарите детям. Вы прокладываете, вы наставники, вы прокладываете путь. Именно с вас берут пример люди, будущие папы, мамы, директора. Именно с вас они считывают первый образ, после родителей, соответственно. Именно вы выпускаете эту пташку в жизнь и затем принимаете слова благодарности. Низкий вам поклон от всего сердца. Дорогие да, лицеисты, вдумайтесь, у вас впереди вся жизнь. Может быть, вы еще смутно представляете, кем вы станете. И вы знаете, профессия имеет очень большое значение. Но самое главное, будьте людьми, человеком с большой буквы. Именно таких людей уважают и ценят в жизни. Именно когда такому человеку достойному исполняется 60 лет, а может и 120, правильно. Именно такими людьми и гордится страна. В ваших руках будущее планеты, в ваших руках лицеисты, будущее планеты Земля, и Васильевки, и Украины, и Запорожья. Будьте достойны. Слушайте не только свою голову, слушайте свое сердце, смотрите людям в глаза, отвечайте им взаимностью, делитесь любовью. Я благодарю вас и еще раз поздравляю с праздником. Шановні гості, викладачі та учні ліцею, шановні сусіди, тому що ми, як то кажете, через дорогу на, на присядки знаходимось, е, і часто ми приходиться і допомагати, ділитись е, тим, що ми маємо, від вас дещо брати. І сьогодні я дуже радий цей прекрасний день привітати вас усіх святом, Вашим святом 60-річчям. Я всім вам бажаю значить, учням творчих успіхів, вчителям також творчих успіхів в особистому житті, щастя, здоров'я і многії благи літа. І ще, я як сусід, як сусід, хотів би через вашого директора передати вам подарунковий сертифікат. Такой скромный подарунок, но может он вам пригодится где в жизни. Так что, Олена Валерівна.